16-й Псалом, 15 стих. 16-й Псалом, 15 стих. Я проповедую сегодня на теме вещи удовлетворения в жизни. Вещи удовлетворения в жизни. Вещи удовлетворения в жизни. Удовольствие в жизни. Основное удовлетворение, удовольствие в жизни. Братья и сестры, это, конечно, вам не секрет, что борьба жизни в этом и заключается, чтобы удовлетвориться. Потребности жития в этом и кроются. Вообще, в смысле борьбы жизненной. Почему все конфликты, почему люди борются, почему люди напрягаются туда-сюда и делают все смыслы нашего труда жизненного, это заключается именно в этом, в том, чтобы получить удовлетворение. Мы ищем удовольствие в жизни, чтобы быть довольны в этой жизни. Почему мы работаем? Потому что мы хотим быть удовлетворенными. Почему мы трудимся? Почему мы ищем чего-то? Хотя, мы хотим быть финансовыми, довольными, удовлетворенными, правильно? Мы хотим быть защищенными финансово или удовлетворенными в нашей семейной жизни, не только финансово. Я хочу быть удовлетворен в моих отношениях с моими детьми, моей женой, с моей супругой, с моим мужем и так далее. Вещи борьба жизни. То есть все смыслы борьбы жизни, чтобы удовлетвориться. Люди готовы делать что угодно, чтобы удовлетвориться. Люди готовы ездить куда угодно, если их выпустят, чтобы получить удовлетворение. Люди готовы делать все, чтобы получить удовлетворение. Почему люди колятся, чтобы удовлетвориться? Почему люди пьют, чтобы удовлетвориться? Чтобы затопить какую-то жажду. Вещая борьба жизни, то есть смысл борьбы жизни, это удовлетворение. И я проповедую именно сегодня об этом. Вещее удовлетворение. Вещее удовольствие. Как нам его получить? Здесь смысл жизни, где лежит то закрытое удовлетворение, которое мы так ищем повсюду, даже некоторые опасных путях. Смысл жизни заключается не только в этом, но это есть то, что все хотят. Мы хотим быть удовлетворенными не только финансовыми. Мы хотим быть удовлетворенными в социальном плане, в общественном плане. Мы хотим, чтобы нас приняли. Мы хотим, чтобы нас любили. Мы хотим, чтобы нас уважали, а те, как мы есть. У всех есть такие потребности, и никуда не денешься от этого. И поэтому христианство – это то, что Бог видел и предусмотрел, чтобы быть ответом. Вы слушаете меня? Ответ на поиск жизни, ответ на поиск удовлетворения и удовольствия в жизни. Бог предусмотрел, чтобы была церковь, чтобы была Евангелие. Евангелие Иисуса, оно способно дать настоящее удовлетворение. Я вам рассказал только что несколько минут назад, что когда я был в миру, я хотел удовлетвориться. Я для этого принимал, делал что угодно. Имекаты, водки, я не пил, я не курил, но у меня были тоже свои имекаты, допинги. Чтобы только получить какое-то удовлетворение. Я не кололся, но у меня были свои допинги, у всех есть свои допинги. Чтобы просто получить удовлетворение. Никогда не задумываясь, что удовлетворение может быть во Христе Иисусе. И никогда не задумываясь, даже ходя в церковь, что Бог может быть и служить вещим удовлетворением. Но Бог, который создал этот мир, Он не создал этот мир, чтобы мы просто блуждали в неизвестности. Бог, который создал этот мир, Он не создал этот мир, чтобы мы просто остались в глухой темноте. Бог, который создал этот мир, Он также предусмотрел, чтобы человек, живущий в этом мире, был доволен в своей жизни. Бог, который создал этот мир, не создал его, чтобы лишить нас смысла жизни. Наоборот, когда Бог создал мир, Он предусмотрел и дал нам способ, как получить смысл своей жизни. Поэтому Он дал нам Библию, которую мы называем книгу жизни. Поэтому я хочу проповедовать на этой теме сегодня. Псалом 16, 15 стих говорит нам,
Вы, конечно, знаете, кто писал Псалтирь, большинство, и это в том числе написал царь Давид. И царь Давид, он не был глупым человеком. Это отец царя Соломона. Вы, конечно, знаете, что Соломон был самым мудрым человеком, который когда-то жил. Богатейший человек. И так что эти люди, то, что мы читаем в Библию, это эти люди, которые пережили реальную жизнь, как мы. Они были реальными людьми, и они не были глупыми людьми. Они знали, о чем они говорили. Тем более Бог говорит через них. И что говорит Давид? Он был царем. Он имел сумасшедшее богатство. Он имел сумасшедшее влияние. Он имел славу без границы. Он имел все. Но он не насытился всеми, которые он имел. Он имел все богатства, но богатство не насытило его душу, его потребности, оно не удовлетворило его глубочайшие человеческие потребности жизненные. Он имел влияние и славу, и престиж, и трон даже имел. Но он не насыщался даже троном. Послушайте внимательно, что он говорит здесь. Давид говорит, он говорит про себя. Я в правде буду взирать на лицо твое. Бог говорит правде, вернее, Давид говорит в правде. Я буду взирать на лицо Бога. Пробудившись, буду насыщаться образом твоим. На английском это слово, и в украинской Библии тоже, это слово насыщаться, это то же самое слово, как удовлетворяться. Я буду удовлетворен, я буду насыщен образом твоим. Только тогда, когда я буду взирать на лицо твое, я буду удовлетворен. Братья и сестры, Давид нашел высшее выражение удовлетворения в его жизни в Божьем присутствии. Взирать лицо твое. Я буду взирать лицо твое. Я буду взирать лицо твое и пробудившись, братья и сестры, время, которое ты проводишь с Богом, присутствие Божье в церкви или в общении один на один с Богом дома у тебя, или когда ты читаешь Библию, или когда ты слушаешь проповедь, но время, проведенное с Богом, это не утраченное время. Я хочу, чтобы вы отметили себе это. Но твое естественное, жизненные потребности, удовлетворение придут от таких часов, проведенными с Богом. Проведенных с Богом. Он говорит, я буду насыщаться не моими богатствами, которые я имел, столько их было. Не моей славой, не моей троной. Он был царем, когда он это писал. Я буду насыщаться, зирая на лицо твое. Это, чтобы зирять на лицо Бога, нужно быть в его присутствии. Слушай, пускай высокая жажда твоей души, пускай смысл твоей жизни не заключилось материальное, которое приходит и уходит. Пускай великая жажда, смысл твоей жизни не заключилось временное, которое улетает, которое приходит и тут же улетает. Пускай смысл твоей жизни заключится в Боге, который не проходит, непроходящем Боге. Бог, Он был, Он есть и всегда будет. Я и ты. Мы есть сейчас, нас не будет завтра. И нас не было вчера. Но есть тот, который не проходит. Есть тот, который вечный. И он, Давид, и не просто то, что мы полагаемся на Бога, потому что он вечный, но есть особое удовлетворение. Есть особая радость, которая исходит от общения с Богом. Я не имею в виду, что попасть в какую-то секту или какие-то кришнаиты или что-то там, Энрико, это когда люди медитацию ушли из мира и исходят от действительности, они делают медитацию, чтобы уйти от действительности. Нет, я говорю об общении с реальным Богом, через Слово Божье, через молитву, с Иисусом Христом, с Богом Отцом Троицей. Я не имею в виду какие-то восточные или африканские или какие-то боги, я говорю о живом Боге. Вы понимаете меня?
No, ja nie просто имею в виду какие-то религиозные упражнения, и вот живом Боге сейчас. Вот. Есть особое удовлетворение, есть особая радость, есть особая внутренняя потребность, которая насыщается, потребность, которая удовлетворяется только присутствием Бога. Есть особое ощущение, которое ты переживаешь, ты можешь пережить только присутствие Бога. Я вспомню одного наркомана, он говорит: Боже мой, я кололся 8 лет. Другой сказал: я кололся 5 лет. Но такой кайф никогда не пробовал, никогда не получил, как у Бога. Действительно, Бог дает кайф. Не только как мир дает. Бог дает радость, не так, как мир дает. Бог дает удовлетворение настоящее, потому что Он есть Бог. Он есть источник всего. Он знает то, что нужно твоей душе. Он знает то, что нужно для твоей глубочайшей удовлетворения, которое ты сам можешь даже не понять. Он знает даже то, что ты не можешь словами передать, что тебе нужно, он это уже понимает. Он есть Отче Небесный, Он есть любящий Отец. Он не просто какая-то сила, какой-то ветер где-то. Бог есть живой Бог, слава Господу. Он понимает твои чувства, Он понимает твои переживания. Он создал тебя, чтобы ты был в Его подобии и образе. Слушайте, если ты есть в Его образе, если ты есть в Его подробности, подобие, неужели Он не поймет тебя? Зачем тогда Он тебя создает? Почему тогда ты носишь Его образ-то? Почему тогда ты в Его подобии-то? Если ты уже в Его подобии, значит, Он переживает то, что ты можешь пережить. Он может тебя понять. Поэтому Он знает. И мудрый человек, и блажен человек, который находит смысл его жизни в Его Творце, в Его Создателе. Но Давид, он не был маленьким человеком, как я уже сказал. Он был великим человеком. Он руководил самого могущественная страна того времени. И он, несмотря на всего этого, в конце делал умозаключение, что его настоящее насыщение, его настоящее удовлетворение в Боге. Братья и сестры, когда я это не знал, я радовался жизни, как молодой человек. Я имел много чего. Но потом, где-то что-то я заметил. Что, когда я что-то новое получаю, такая радость, а потом привыкаешь к этой вещи. Потом это вроде бы проходит. Ты уже ищешь другой кайф. А потом ты получаешь что-то опять новое, свежее. И опять ты привыкаешь. Или уже проходит. Вы помните, когда вы были маленькой? Вы думаете, когда я пойду в школе, вся моя мечта исполнится. Я буду самый счастливый человек на свете. Вы пошли в школу, походили полгода, а потом на 7-й месяц уже надо было толкать вас. Вы уже не хотели идти. Я понимаю, я тоже был там. И вы думали, нет, я закончу школу, поступлю в вуз. Вот, в университете я почувствую себя крутым, человеком. Тогда у меня будет настоящая радость. Вы закончили эту школу, даже золотым медалем, может быть. Поступили в вуз, а потом еще там хуже. Боже мой. Я думал, я здесь удовлетворюсь, а здесь еще хуже. Никакая радость. Вы говорите, слава Богу, мне уже 17 лет. Я выйду замуж. Или мне уже 18 лет, я женюсь, возьму себе девушку. И так и сделал. И ты думаешь, что все, уже, это уже, потолок, я буду уже, все то, что мне надо. Потом пожили 2 года, развелись. Слушай, никто не планирует развестись. Никто не планирует потерпеть неудачу. Никто. Все всегда думали, что у меня будет самое лучшее, самое хорошее. Потому что потребность человека не насыщаема вне Бога. Напиши себе это. Потребность, внутренняя, душевная потребность человека не удовлетворяется
не насыщаешься вне Бога. Хочешь лети в Луну, на Луну. Хочешь в космос полети. Все равно у тебя будет какая-то неудовлетворенность в душе. Только позже я читал произведение Льва Толстого. Он тоже был великим человеком. Но в конце его жизни он стал вдруг религиозным. И официальная церковь его исключила из церкви. Потому что он познал настоящего Иисуса. И потом он пишет. Каждом он же литератор. Он так хорошо это описал. Класс. Я вам сейчас скажу. Он сказал, да. Он сказал, в каждом человеке есть вакуум. Который, да. Он говорит, что всякие люди пытаются разными путями заполнить этот вакуум. Кто-то пытается заполнить этот вакуум алкоголем. Кто-то пытается этот вакуум заполнить, жажду к деньгам, то есть материальное. Кто-то хочет заполнить этот вакуум, властью или достижением каким-то, стану подвигом сделаю, стану почитаемым. Но после всего этого остается, что все равно не удовлетворяешься. А что такое? Он говорит, в том дело именно и в этом заключается, что этот вакуум создан Творцом и может исполниться только собою. Он этот вакуум резервирован только для себя самого. Только Он заполнит вакуум твоей жизни. И это то же самое, что обнаружил Давид. Не просто еле-еле, конечно, все верующие. Все где-то в душе верующие. Где-то, да, конечно, я верующий. Слушай, но это декларации, пустое провозглашение, это не то, что насыщает твою душу. Бог-то, это не просто какие-то. Библия говорит, человека можно обмануть, но Бога никто не обманет. Надо, чтобы Бог видит твое сердце и душу. Надо, чтобы действительно твоя вера была вера. Чтобы он мог прийти и заполнить. И я вам скажу тайна. Тайна заключается в том, что здесь написано, буду взирать на твое лицо. Тем больше времени ты проводишь с Богом, тем больше насыщение ты получаешь. Вы не поняли? Давайте откроем Евреям 12:2. Евреям 12:2. 12 глава, 2 стих. Написано, взирая, давай с 1 стиха. Поэтому имея вокруг себя такое облако свидетелей, свергнем себя всякое бремя и запинающий нас грех, и с терпением будем проходить предлежащее нам поприще, взирая на начальника и совершителя веры Иисуса, который вместо прилежащей ему радости претерпел крест, пренебрегший посрамление и воссел одесную престола Божия. Видите, Библия говорит, что когда мы будем свергнуть себе бремя и запинающий грех, то это то, что мешает нам в миру. Братья и сестры, вы в курсе, что система мира сего все и направлено к тому, чтобы человека больше тягать в суету. Тянуть человека в суету. Больше запинать человека в беззаконие. Больше запинать человека в грехе. Больше удалять человека от Создателя. Весь мир так действует. Ты видишь своего соседа, который пьет и курит, он приглашает тебя на день рождения, и говорит, неудобно, надо тоже напиваться, шушать, за компанию. Ты видишь женщину на работе, секретаршу, я ее больше вижу каждый день, у меня жена, только по ночам я ее вижу. Здесь, наверное, тоже любовница тоже имеет не помешает. То есть, весь мир создан так, чтобы запинать нас. И Библия говорит, что сбросим себе бремя. И запинающий нас грех. И будем взирать. Исход. Выход не просто в том, чтобы мы бросили, чтобы мы пытались сражать. Кто не пытается жить чисто. Все, конечно, есть такие забитые грешники, которые уже только так себя представляют. Но нормальные люди не хотят жить в грехе и в грязи. Все пытаются жить лучше.
Все питаются улучшить свою жизнь. Все абсолютно. Все питаются быть более достойными. Все нормальные люди хотят быть лучшими. Но одно желание, или борьба с грехом, или борьба с миром, что я буду себя уничтожать, себя смирять, это тебе само по себе не дает полное освобождение. Библия говорит, свергнем себе бремя и запинающий нас грех, и только взирая на начальника и совершителя нашей веры Иисуса, мы можем выдержать. То есть, свергаем себе грех и бремя мира сего, и смотрим на Иисуса, потому что Павел, который писал эту книгу, он знает, что только в общении с Иисусом, только взирая на Него, только с Его помощью, только проводя время с Ним побольше, человек выдерживает. Тогда тебе легче победить эти грехи. Тогда тебе легче одолеть твои, здоровье, это самое давление, которое мир идет, посылает на нас. То есть взирая, нам нужно быть перед Ним, чтобы взирать на Него. Вы поняли меня? Поэтому вы удивились, что раньше вы ходили в церковь раз в году, когда вы не были спасены, только верующие где-то в душе. А когда вы получили на самом деле спасение, вам тянется к Богу. Вы хотите больше слышать Слово, потому что вы обнаружили, что тем больше вы насыщаетесь присутствием Его лицем, тем больше победы, тем легче вам жить, тем чище вам жить, тем удобнее вам жить, тем больше мира у вас, тем больше радости, тем больше покоя. Разве это не здорово? Когда я пришел к Богу, я жил бурную жизнь в миру. Но когда я там побил в церкви, слыша проповедь, покаялся, я сказал себе, это то, что я искал всю жизнь. Это нельзя терять. И какие бы ни были давления, какие бы... И я обнаружил, на самом деле, что мир давит на тебя, чтобы ты дальше отошел от Бога. Я удержался за свое слово, и Бог мне помог. То есть только тем больше ты будешь взирать на Божье лицо, ты можешь удовлетвориться твоей жизни. Екклесиаст, 6 глава, 2 стих. Быстренько будем идти. Екклесиаст 6:2. 6:2. Бог дает человеку богатство и имущество, и славу. И нет для души его недостатка ни в чем. Чего не пожалел бы он. Но не дает ему Бог пользоваться этим, а пользуется тем чужой человек, это суета и тяжкий недуг. Слушайте, о чем речь идет здесь? Здесь Соломон говорит о человеке, который Бог дает все. Бог дал человеку или дает человеку богатство, имущество, славу. И нет для души его недостатка ни в чем. Чего не пожалел бы он. Но это значит человек, который получает материально, Бог тебя обеспечивает. И это человек, не заботится о своей душе. То есть, материально у него получается все. Но он о своей душе не заботился. Что происходит с такими людьми, которые вроде бы все хорошо внешне, все получается, все имеют, но если ты забыл о своей душе позаботиться, Библия говорит, это богатство, эту славу, которую они приобрели, чужой человек, что он сделал потом? Пользовался то, что они накопили. Когда это всегда конец людей, которые забывают Бога. В поисках удовлетворения очень часто мы так и делаем. Мы ищем всего, чтобы мои дети жили хорошо, чтобы мои дети шли в церковь, чтобы мои дети шли в школу, и в институт, чтобы они выходили замуж в квартиру, работать на трок, работать на пяти, работать, туда, некогда даже отдохнуть. Всю жизнь на бега, туда. Ты говоришь, давай идем в церковь, не до Бога сейчас, какую церковь? У меня ребенок, у меня собака дача есть, надо погулять по воскресеньям. У меня, дача есть, надо там ухаживать. Не до Бога сейчас. Слушай, пускай. Он может иметь богатство, он может иметь честь, он может иметь все. Но Библия говорит, в конце концов, чужой человек будет пользоваться то, что он добьется. Если он забыл заботиться о своей душе.
Вы, наверное, видите, как это часто происходит. Кто-то умер в молодости, кто-то погиб трагически, кто-то пристрелили, потому что ища удовлетворение в жизни, забили о своей душе. И написано, Бог уже написано, не я писал. Написано, что в таком случае человек накопит все, но другое будет пользоваться. Это уже никуда не денешься. Так и произойдет. Поэтому и Библия говорит нам, Евангелие от Матфея, 6 глава, 33 стих, что ищите прежде. Поставь Бога на первом месте, будь сохранен, будь защищен сначала. Ищите прежде Царство Божие и правды Его, этого Царства, правды этого Царства. Это будет как башня возле тебя. Это будет как огромное убежище. Ты уже сохранен, ты уже будешь в безопасности, если сначала ты будешь устремлен к Богу. Ищите прежде Царство Божие и правды Его, и все остальное, что приложится вам. Видите, Бог не против того, чтобы мы имели богатство. И есть некоторые верующие, которые говорят, мы верующие, мы бедные, если мы бедные, мы верующие, нужно быть нищим, чтобы угодить Богу. Какую Библию вы читаете? Бог говорит, это все приложится. Бог не против богатства, Бог не против славы, Бог не против больших вещей. Но беда в том, Бог против этого, когда мы, забивая Бога, ищем всего прочего. Но Бог говорит, ищите прежде всего, как там написано в вашей Библии, Царство Божие и правды Его. И тогда, знаете, Бог сам убедится, усмотрит, чтобы все остальное предложило тебе. И слава, и богатство, и все то, что хочешь. И семейное счастье, и так далее. Но надо поставить свои приоритеты правильно. Ищите прежде Царство Божие и правды Его. И тогда все остальное Бог сделает, чтобы приложилось. Может быть, она не приложится тогда, когда ты хотел, но успокойся. Жди, оставайся в плане Божьем. Оставайся в Царстве Божьем. Продолжай славить Господа, продолжай искать Его правды. А потом сам будешь свидетельствовать о том, что Бог, Он не лжец. И что Творец, что Иисус не обманщик. Что Он исполняет Его Слово. Аминь. Очень важно, чтобы мы были удовлетворены во всех планах. Духовно, которые должны быть на первом месте, то есть через Бога, Его Слово, Его Царство. Очень важно, чтобы мы были развиты, удовлетворенными в душевном плане. Что значит душевное удовлетворение? То есть в душе ходит воля человека, эмоция, чувства его, интеллект его. Очень важно, чтобы мы были развиты умственно. Если вы студенты или вы учащиеся в школе здесь, я не верю, что потому что вы верующие, вы должны получить тройку или 4. Я наоборот. Библия говорит, что вы верующие, Бог поставит вас впереди всех. Бог обещает поставить нас выше всех. Он говорит, что вы не будете хвостом, вы будете головой. Так что это нормально достигать успехи в интеллектуальном мире. Это нормально достигать успехи в жизни, искусстве и так далее. Потому что Бог создал душу человека. Он хочет, чтобы мы были удовлетворены во всех планах. Кто-то говорит, почему в вашей церкви эстрада? Потому что Бог говорит. Почему в вашей церкви театр есть? Потому что Бог говорит, мы человек, живое существо. Мы должны наслаждаться всеми лучшими, что Бог дает, кроме греха. Вы слушаете, да? То есть это все Божье создание. И Бог дает все это. Бог хочет, чтобы вы были удовлетворены умственно, эмоционально, интеллектуально и даже чувствами. Бог хочет, чтобы вы были удовлетворены. Поэтому танцы и так далее, это не может быть грех, потому что Бог сам создал эмоцию. Если я не буду высвобождать свои эмоции, чтобы удовлетвориться эмоционально, тогда я буду каким-то образом искать удовлетворить его. Грех. То есть удовлетворение, посмотри свою жизнь и наблюдай, чтобы ты рос во всех планах. Чтобы твое развитие было гармонично. Кто-то говорит,
Мы верующие, мы не читаем газеты, не читаем и не смотрим телевизор. Слушай, ты не из 15 века. Мы живем в 21 веке уже почти. Здесь телевизор, здесь новости, здесь газеты. Конечно, это не значит, что смотреть Голливуд и какие-то ужасы. Это значит просто смотреть разные нормальные программы, которые тебя должны питать каким-то образом умственно, питать тебя душевно, питать тебя эмоционально, интеллектуально. Бог хочет, чтобы мы были развиты во всех направлениях, удовлетворены во всех планах. Аминь. И физическое удовлетворение. Я сейчас, кто-то мне сказал, кто-то из нашей церкви едет в Германию, я говорю, пускай они возьмут мне тренажеры. Я хочу тоже привести свою тело в порядок. Уже 10 лет я не занимался спортом. Бог хочет, чтобы ты был выше во всех планах, физически тоже, плоть. Что есть тело, чтобы ты тоже достиг максимум. Поэтому быть христианином не значит, что я только жду неба, мир, я умер. Ты не умер еще, дорогой. Если бы ты умер, ты бы не кушал. Если ты кушаешь, значит, Бог хочет, чтобы ты был удовлетворен в других планах тоже. Кто-то говорит, не, я не хожу в супермаркеты, не, когда туда ходи, не, за что туда ходи. Поймите, вы вообще знаете, что есть некоторые вещи, которые дешевле в супермаркете, чем на рынке. Ты выбрасываешь твои деньги, между прочим, в эти государственные магазины. Иногда бывает дешевле в этих супермаркетах, зато там гарантированное качество, гарантированный срок, все хорошо там. И не все хорошо, может быть, там, но есть некоторые вещи, которые там хорошо. И когда я это обнаружил, я удивился, я говорю, чего экономить-то? Тут же нужно было экономить. Оказывается, многие из нас даже не смотрим туда, если там фирменные. Или если там иностранные. О, я не могу. Кто тебе сказал? Удовлетвори себя. Зачем ты работаешь, если ты не будешь кушать? Зачем ты работаешь, если не насыщаться? Зачем кушаешь, если не насыщаться? Зачем зарабатываться, если это самое дырявые кошельки вкладывать деньги? Бог хочет, чтобы мы получили, если ты имеешь возможность кушать это колбаса, кушай вещи сорт. Первый сорт, или как называется. Кушай первый сорт. Если у тебя есть возможность одеться, возьми себе хороший костюм. Бог хочет, чтобы мы были удовлетворены, но не, чтобы это не было нашей целью, чтобы это не было на первом месте. Это Библия говорит, все остальное приложится, если сначала мы уделим наше внимание сначала Богу. Если мы поставим Бога на первом месте. Если мы будем поставить, что, допустим, каждый день я провожу какое-то время с Богом. Каждый день я читаю Библию. Каждый день я расту в Боге. Я зряю на Господа. Я уподобляюсь на Него. Потому что тем больше ты зряешь на Бога, ты уподобляешься на Него, тем больше ты растешь, ты наслаждаешься, ты удовлетворяешься в жизни. И в этом псалом, который мы читали, 16-15, там написано, что мы не только удовлетворяемся от присутствия Божьего, от общения с Богом, но мы еще, он говорит, пробудившись, буду насыщаться образом Твоим. Буду насыщаться образом Твоим. Разве это неприятно? Насыщаться образом Бога. То есть уподобляться Богу. Он Бог есть святой Бог. Тем больше времени ты проводишь с Богом, Его качества святые начинают приходить к тебе. Его любовь, чистейшая любовь, человеческая любовь начинает приходить к тебе. То есть тем больше ты проводишь время с Богом, ты начинаешь насыщаться, не просто удовлетвориться общей, ты начинаешь удовлетвориться от тех вещей, которые идут от Бога. Теми качествами, которые у Бога есть. Доброта начинает, как рекою, теж от тебя. Братья и сестры, я не могу перечислить вам, сколько времени мне люди говорили, что общаясь со мной, общаясь с тобой, с вами, то я оставляет, с кем бы я не общался. Даже если я даже не успел общаться. Даже если мы только поприветствовали. А очень много свидетельств я слышал, что люди потом говорят, что какое-то понятие это дает им. Это дает им какой-то подъем. Это дает им какой-то, свет. Какой-то хороший жизнь.
Хорошее настроение. Только потому, что они общались со мной. А кто я? Я даже не чувствую. Но я знаю одно. Я общаюсь с Богом поближе. Я знаю, что если я с Богом общаюсь, то, что у Бога есть, переходит из меня на другое. Из него на меня, из меня на других. Поэтому смотри, с кем ты поведешься. С кем ты поведешься, как мы говорим? От того и наберешься. Молодец. Хорошая пословица. Если ты будешь поведаться, если будешь один с Богом, ты остаешься с Богом. Аминь. Слава Господу. Слава Иисусу. Слава Иисусу. Давайте я хочу прочитать вам одну историю. На каждом проповеди я буду стараться вам прочитать интересную историю. Очень поучительный. Один посетитель осматривал общинное имение умершего богатого человека. Богатый человек умер. Люди, вы знаете, как люди делают музей и... Склеп. Да. И вещи, и имения их там. И один человек рассматривал, восхищаясь богатством этого прекрасного имения, он спросил своих сопровождающих: не можете ли вы мне сказать, какова цена этого имения всего? Ответ: цена его душа. Цена этого всего его душа. Собирать богатство, увеличивать имение свое, такова была цель всей жизни умершего. О душе же своей он не позаботился вовсе. На это он не имел времени. Слушай, пускай это не будет воспоминание о тебе. Пускай у тебя будет лучшее воспоминание. Не приобретай весь мир ценой твоей души. Оно не стоит. Абсолютно не стоит, Боже мой. Боже мой. Не приобретай даже свою собственную семью ценой твоей жизни, своей душой. Сначала приобретай душу свою. Сначала приобретай Бога. А потом, вместе с Богом, тебе легче будет приобрести все остальное. Вы слушаете меня? Люди восхищались его богатством. Люди восхищались его имением. Какая цена? Цена его душой. Что стоит, чего пользу человека, если он приобретет весь мир и свою душу погибнет в аду? А это вечное уничтожение, вечный огонь. Ад – это не 100 лет, не 1000 лет. Это сувечно, ты будешь там гореть и не сгораешься. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Не дай Бог. Братья и сестры, высшее удовлетворение, кроме того, что оно идет от Бога. Братья, вы видели ли вы людей, которые имеют все, но несчастливы? Полно. Их полно в городе. Видите ли все люди, которые ездят на Мерседесе, БМВ и миллионы имеют в банке, но не могут спать по ночам. Есть такие, я вам скажу. Серьезно, начните общаться с ними, вы выясните. Есть некоторые из них не могут даже спать без этого, сон, таблетки эти. Да. Не могут. Но братья и сестры, многие из нас тоже, мы не могли. Но когда мы пришли к Богу, это элементарная радость и мир мы имеем, то, что они ищут всеми способами. Ночь по ночам, спать по ночам, то, что они ищут всеми способами, готовы платить миллионы, без копейки имеем это. Потому что во Христе Иисусе есть удовлетворение, есть удовольствие, есть вещая потребность, которая исполняется. Братья, не торгуй свое спасение. Ни за что. Братья, не стоит, я вам скажу, откровенно. Даже за весь мир
не стоит терять свои отношения с Богом. Торговать свои отношения с Богом. Свои отношения с Богом, она твоя безопасность. Она твое вещее удовлетворение. Слушай, даже если, даже если ты умрешь, ты продолжишь прекрасную жизнь. Даже после смерти. Масака саму рондо. Наша жизнь здесь, это как планка, которая определяет, что у тебя будет за жизнь потом. Загробная, ужасная или прекрасная. А что это, что определяет? Вот, насколько мы можем остановиться и удалить времени нашему Создателю. И сказать: Господь, ты меня создал. Я бы никем, я бы в утробе матери. Маленький, как Моисей. Он ничего не знает сейчас. Ты меня создал, ты меня понял. Я от тебя завишу, Господь. Когда ты можешь его поставить на первом месте во всем твоей жизни, и ты не отрешишься от него, тогда ты можешь знать, что твоя жизнь будет в безопасности. Твои дети вырастут здоровые, остановки. Твои дети никогда не станут алкоголиками, потому что они будут знать Слово Божие, или наркоманами, или проститутками, потому что ты будешь их воспитывать в страхе Божьем. И Бог сам будет их вести и защищать. Братья, вещи удовлетворения. Видите, я езжу на BMW сейчас. Я имею 4-комнатную квартиру. Бог меня благословил. Ищите прежде всего Царство Божие, и это все приложится к вам. Но слушайте, все это для меня не стоит ничего. Я готов все это терять буквально сейчас, если речь идет о том, чтобы терять мои отношения с Богом. Я ценю мои отношения с Богом, мое спасение, то, что я могу быть Богом просто, чем весь мир. Слушай, радость, которая раньше, когда я был в миру, когда у меня машина, я радуюсь: я купил машину, посмотри, хвастаться. Сейчас источник моей радости не в этих вещах. Да, я радуюсь, мне хорошо. Но это не источник моей радости. Я больше радуюсь здесь в церкви, чем я радуюсь, что у меня машина или у меня квартира. Я больше счастлив от того, что я могу молиться утром 5 минут или читать Библию, час или 2-3, от того, больше, чем все то, что у меня есть во свете. Пускай источник твоей радости будет Господь. Рокфеллер. Кто-нибудь слышал о Рокфеллере? Это первый миллиардер, не только в Америке, но во всем мире. Первый человек, который заработал $1 миллиард. Было несколько их. Ему было 56 лет, когда у него был рак желудка. Он не мог исцелиться, тогда еще никто не исцелялся от рака. У него было денег, курс машин, миллиард. Он может сидеть и не работать ничего, только наслаждаясь. Всю жизнь, чтобы не кушать, даже не работать, ничего. Деньги, он может даже спать на деньгах. Но это прах, суета, свет. Когда он заболел, он уже собирался умереть. Когда он слышал, получил газету о Боге, ему рассказали об Иисусе. Когда он принял Иисуса, Бог исцелил его от рака желудка. То я всю жизнь считал себя самым счастливым человеком, самым богатым человеком. Но я был самым несчастным. Я нашел только жизнь. Сейчас, когда я пришел к своему Создателю. Тебе не надо тратить всю жизнь, только чтобы в конце постели смертной найти Создателя. Тебе не надо тратить всю жизнь в суету, только чтобы в последние секунды найти жизнь. Зачем надо было тратить всю жизнь? Ты можешь найти жизнь в истоке жизни, в начале твоей жизни, и начинать жить. Жить по-настоящему. Братья и сестры, я осмеливаюсь сказать, что любой человек, который живет без Слова Божьего, без истины Библии, без Слова Иисуса, что любой человек, который не общается и не зирает на лицо Творца, не имеет живое отношение со своим Создателем, я осмеливаю вам сказать, что подобные люди не живут
Потому что они еще даже не пробовали такую жизнь, которую мы с вами имеем. Они сегодня существуют. Есть разница между теми, которые существуют, и теми, которые живут. Но есть жизнь, есть качество жизни, которое идет от Бога, автора жизни. Бог есть автор жизни. Как ты можешь жить без Бога и думать, что ты будешь жить? Он есть жизнь сам, Бог. Он есть сам источник жизни. Если ты оторвен, оторван и отсек от источника, ты сам можешь... Без источника нету потока жизни в тебе. Если ты отсечен от Бога, жизнь не течет в тебе. Ты тут существуешь, ты ходишь, работаешь с утра до вечера, спишь ночью, проснулся на работу, вернулся на работу, следующее утро, работу. И на так всю жизнь, и ты называешь это жизнь. Ты это называешь жизнь? Когда человек никогда не был в другом селе, он думает, что его село самое большое в мире. Когда человек еще не пробовал настоящую жизнь, он думает, что у него это класс. Это что я тоже сам думал. Но когда ты приходишь к Богу, ты начинаешь жить со Словом Божьим, молитве, в общении с народом Божьим, в церкви, ты начинаешь насыщаться Его присутствием. Тогда ты начинаешь обращать, слушай, где я был всю жизнь? Слушай, как я прожил до сих пор? Ты не прожил, ты просуществовал. Братья и сестры, найди твой покой во Христе Иисусе. Найди твое вещее удовлетворение, радость, мысли жизни в твоем Создателе. Взирая на лицо Его, я насыщаюсь, я удовлетворяюсь, я удовольствуюсь жизни. Взирая на начальника и совершителя нашей веры Иисуса, я насыщаюсь, я живу, я удовлетворяюсь жизни. И нам повезло. Вот почему мы радуемся здесь, вот почему мы поем Богу, вот почему мы ликуем, вот почему мы хотим сказать Ему Иисус. Мы просто обожаем Тебя, Иисус. Слушай, когда я был в миру, я не понимаю, что значит любить Бога. Любить какой-то кошмар, фанаты, какие-то сплошные. Оказывается, что Бог, Он есть лишь живое существо. Это не просто какое-то понятие абстрактное. Это личность. Кого можно любить, как ты любишь жену? Лучше, конечно. Его можно поклоняться, как ты поклоняешься деньгам. Лучше, конечно. У меня нету времени. Я бы хотел очень закончить эту проповедь. Но что делать? Наше время пришло к концу. Я хочу, чтобы мы поговорили с Богом сегодня. И сказали Ему: Господь, помоги мне удовлетворить. Давайте преклоним нашу голову, кто хочет. Закроем наши глаза, поговорим с Господом. Господь, я хочу, чтобы Ты стал источником моего удовлетворения. Я хочу, чтобы Ты стал источником моей радости, источником моей жизни. Я хочу, чтобы Ты стал смыслом, чтобы Ты принес смысл в моей жизни. Боже, я хочу поставить Тебя на первом месте. Я хочу Тебя искать прежде и правды Твоей. И я верю, что тогда все остальное Ты приложишь ко мне, Господь. Давайте поговорим с Ним от души к душу. Один на один. Просто открой Ему твою душу. Он Тебя слышит. Он слышит твою молитву. Он слышит Тебя. О, Господь, мы благодарим Тебя, Иисус. Мы славим Тебя, Господь, за то слово, которое мы слышали. Вещее удовлетворение. Мы хотим жить и удовлетвориться жизнью. Не нашими пониманиями, не просто какими-то допингами, Господь, какими-то временными счастьями. Но мы хотим жить в истинной радости с Тобою, Тебе. Боже, мы просим Тебя, дай нам поставить приоритеты в нашей жизни. Порядки, Господь, порядок ставить в свою жизнь. Приоритеты свои сложить по правилам.
Помоги нам, Господь, поставить Тебя нашим приоритетом, поставить Тебя на первом месте в нашей жизни. Мы просим Тебя, помоги нам, Боже, насыщаться, Господь, взирая на Тебя, насыщаться Твоим присутствием, насыщаться, Господь, Твоим образом, Боже, Господь, превращая в такой, как Ты, Господи. Господь, мы просим Тебя, дай нам силу, дай нам способность оторваться от суеты мира сего, оторваться от греха, от беззакония мира сего, мирской системы, Боже, чтобы искать Тебя прежде всего, каждый день насыщаться Тобою, Боже, ставить Тебя на первом месте, Господь, в наше прибежище, Господь, наших башня, сильный, дорогой Иисус, потому что Ты возлюбил нас, и Ты нашел это дело, Ты положил свою жизнь за нас, Ты умер за нас, Ты отдал свою жизнь, самое дорогое, что у человека, чтобы мы не погибли, чтобы мы не пошли в ад, чтобы мы наследовали жизнь, Боже, мы благодарны Тебе, Господь, мы просим Тебя, Господь, дай нам, Господь, держаться за Тобою до конца нашей жизни, чтобы нам не оторваться от Тебя, не оторваться от Тебя, не оторваться от Твоей благодати, не оторваться от Твоей любви, Боже. Господь, держи нас, Иисус, мы просим Тебя, держи нас, Господь, чтобы Ты всегда был на первом месте, чтобы Ты всегда был на первом месте для нас. Мы любим Тебя, Господь. Будь прославлен, Иисус, за это прекрасное общение сегодня. За то, что Ты уже проговорил нам, Господь. За то, что наша жизнь не останется такой же. Слава Тебе, Иисус. Во имя Иисуса Христа. И весь народ сказал: Аминь. Дайте славу Богу.